пошла. А там, видать, асфальт немного есть. Ты смотри, блядь, вот с канала никто не выехал. А? 3 вот это самых. Их там человек на раз 7 сидит. Да. Это друг за другом. Уходите оттуда, там дорога идет, уходите. Он налево не подниматься, да? Заведи машину. Слушай, а с того канала никто еще не выехал. Да там хоть бегай, хоть не бегай, один хрен просто не будет. У них шоссе это, да? Обычно. А чего? Давай. Вырывали. А что-то не звонит. Красава. А я не знаю. Не, вот тут уже сейчас это ж архив.